Прывітанне гледачы Еўрарадыё. Мы зараз знаходзімся каля СІЗА на вуліцы Валадарскага. Сёння тут адбываецца акцыя з нагоды дня нараджэння Сергея Ціханаўскага. Дакладна невядома, ці знаходзіцца ён тут, але па меркаванням актывістаў ён вось у гэтым будынку зараз. Тут сабралося ўжо шмат людзей. Некаторыя жадаюць перадаць нешта Сергею Ціханаўскаму, але ў іх не атрымалася. Мне расказалі, што ў яго ўжо ісчарпаны ліміт перадач. Вось тут можна ўбачыць шмат шароў. Пакуль што ў параўнанні з учорашнім днём людзей не вельмі шмат, але я бачу, што падыходзіць і падыходзіць. Акцыя плануецца о 12 гадзіне, то бок мы пачалі крыху раней. Вось так людзі вырашылі падтрымаць Сергея Ціханаўскага, якому сёння споўнілася 42 гады. Вось тут ёсць плакаты. З днём нараджэння Сергея я бачыла. Можна паразмаўляць з кімсьці? Прывітанне. Это живой эфир Еврорадио. Да. Расскажите, чему вы сегодня пришли сюда? Сегодня день рождения у нашего, можно сказать, героя, человека, который разбудил страну, начал все это движение у Сергея Ціханаўскага. Вот мы пришли его, собственно, поздравить. Мне кажется, столько людей на его дне рождения никогда не было. Як вы ввогуле ставитеся до падзей апошняга тыдню ці месяца? Ну, падзеи ужасные. Я считаю, что наш президент трус, который не может оставить власть. Человек, который за 26 лет не нажрался этой властью и сейчас пытается силой ее удержать, ужасно некрасиво, и жалко всех тех, кто от этого пострадал. А вы давно подтрымліваеце Сергея Ціханаўскага? Ну, в принципе, как только, да, он начал свою деятельность, да. Дзякуй вялікі. Пойдем паразмаўляем з кім-небудзь яшчэ. Пакуль што я не бачу супрацоўнікаў міліцыі. Усё мірна. Нагадаем, учора тут таксама сабралося шмат людзей, вельмі шмат, і потым яны рушылі на СІЗА на Акрэсціна. Вось я ведаю, адзін чалавек спрабаваў перадаць перадачу Сергею Ціханаўскаму. Можна з ім паразмаўляць крыху. Вось ужо я чую. Ну, вы самі чуеце, што тут адбываецца. Добрый день. Можно с вами поразмаўляць? Да. Наколькі я ведаю, вы спрабавалі перадаць нешта Сергею Ціханаўскаму. Распавядзіце крыху. Ну, я еще пытаюсь это сделать, сейчас вот решаю вопрос. Мы с ним встретились в Могилеве, и он просил Иван-чай. Вот мы Иван-чай. И столу царь-мед. Вот. Вы знакомы с Сергеем Ціханаўским? Да, мы с ним познакомились на Комаровском рынке, а потом в Могилеве, в Гомеле. Вот. Мне просто импонирует сама позиция Сергея, в том смысле, что он как бы обнажил правду. Вот. И главное, что вот результат уже есть. Очень много сомневалось людей в том, что возможно ли сдвинуть к переменам общества. Но здесь это возможно, потому что когда ложь
начинает вскрываться, то она вскрывает такие ужасы, которые недопустимы в цивилизованном ни одном обществе, и даже не в цивилизованном. Такие вещи недопустимы. И вот это все вскрылось. И оно вскрылось, оно постепенно, поэтапно, и через проект «Страну для жизни» Серега просто брал и показывал это. Поэтому мне, как человеку такой славянской души, наш проект «Царь-мед», он очень любит, кстати, мед, он как Мишка такой симпатичный. Мне он и импонирует. Мне вот 3 секунды мне хватило, чтобы у нас восстановилось такое душевное, духовное взаимодействие. Вот. И все, что я мог все это время, пока я находился здесь, в Беларуси, потому что периодически приходилось ездить на пасеку, потому что нужно заниматься еще производством. Вот. И все, что я мог, я делал. Делал для того, чтобы это случилось. И вот сегодня ему 42 года, кстати. Вот. 42 года – это хороший такой возраст, который дает возможность ключевым переменам в жизни. У меня такие перемены были, когда мне было 33 года. Да, когда... А вось вы сказали, пакуль не атрымалось. Вы будете спрабаваць яшчэ? Да, ну дело в том, что есть норма для того, чтобы передать заключенному продукты, есть ограничение 30 килограмм на месяц. Я сказал, ну вот у меня есть иван-чай здесь, ну грамм, 50, вы посмотрите, какой. Ну неужели вот эта вот маленькая щепотка чая, да, оно может каким-то образом... Поэтому я пользуюсь случаем, если вот меня видит руководство республики, да, руководство там МВД, не знаю, что еще. Ребята, ну нельзя быть уже таким бюрократичным, да, примите вот этот вот скромный подарок от Царь-меда и для того, чтобы человек просто с душистым, хорошим чаем попробовал хороший, прекрасный мед. И, давайте идти навстречу друг к другу, потому что общество, вот немножко я смотрю, спала, вот агрессия уже хорошо. Дякую велике, тады. Поспеху. Дякую. Вось тут пачалі уключаць музыку. З'явіліся сцягі «Страна для жизни». Можаш паказаць? Вось тут такая атмасфера свята, сапраўды. Людзі прыходзяць і прыходзяць. Пакуль што ўсё спакойна, мірна. Я не бачу ніякіх правакацый. І ўвогуле супрацоўнікаў міліцыі. Людзі сабраліся вельмі розныя, сапраўды тут ёсць і дзеці, і людзі сталога ўзросту. Давай яшчэ паглядзім. Вось машыны таксама вітаюць тых, хто прыйшоў сёння на Валадарскага. Я не ведаю, ці можна гэта назваць акцыяй пратэсту. Нагадвае нейкае свята насамрэч. Вось тут і дзеці. Можа, паглядзім, хто яшчэ падыходзіць. Вось можна ацаніць, колькі людзей зараз тут.
Зараз з ким-небудзь яшчэ паразмаўляем. Прывітанне. Гэта жывы эфір Еўрарадыё. Распавядзіце, чаму вы сегодня тут? Вы знаете, что так слушать, не могу вам ничего ответить. Не? Я жду своих знакомых, так они вам все расскажут, хорошо? А что у вас Ну, тут? Я хотела передать, так мне говорят, что не передадут, да? Сергею Ціхановскаму? Могут передать? Ну, не ведаю. Один мужчына спрабаваў, але у яго не атрымалася пакуль што. А што вы хацелі яму Вот не перадаць? передадут, может, хоть до них дойдет, чтобы насилие не применяли. Я вообще в шоковом состоянии от всего. Я не могу даже поверить, что в нашей Беларуси такое творится. Я вчера комсомолку читала это, так я целый день плакала. Это такое безобразие. Лукашенко потерял стыд, совесть и честь. Она у него и не было. Если бы она у него была, стыд, совесть и честь, он бы такое не творил в Беларуси. Он бы не творил бы это в Беларуси. Стыдно, просто стыдно даже за него. Стыдно. Не то слово. Дякую. Ну, позор, окончательный позор ему. Дякую, дякую. Ось нешта скандуюць, пакуль не разумею. Што? При дорожці кров'ю, потом, чим хоч хоче, ви, жота, кров'ю, Шмат сцягов. Спрабуем яшчэ з кім-небудзь паразмаўляць. Як я ўжо гаварыла, людзей сабралося шмат. Нагадаю, сёння дзень нараджэння Сергея Ціхановскага, яму споўнілася 42 гады. І вось з гэтай нагоды тут сабралася такая акцыя, каб падтрымаць яго. Вось люди крычаць нават з аўтамабіля з днём нараджэння. Бачу машыну міліцыі, але здаецца, яна едзе міма. Прывітанне. Давай паспрабуем абысці яшчэ, каб паказаць, колькі людзей ужо цяпер. Людзі падыходзяць з розных бакоў. Цікава, што сёння людзі прыносяць падарункі Сергею Ціхановскаму, але наколькі я зразумела, пакуль нікому не атрымалася перадаць іх. Калі Сергей Ціхановскі ўсё ж такі знаходзіцца тут, то ён дакладна чуе падтрымку людзей. Прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё. Чаму вы сёння прыйшлі?
Здравствуйте, мы пришли сегодня поддержать Сергея Тихановского, поздравить его с днем рождения, пожелать всего самого лучшего ему. Мы считаем, что он удерживается там незаконно. Хотим пожелать ему сил, чтобы он не сдавался и пребывал в добром здравии. Мы верим, что мы победим. А давно ви підтримуєте Сергія Тихановського, сочите за його діяльністю? Я думаю, что до выборов начали следить еще, да, за наверное, месяца 3-4, когда началась предвыборная кампания, вот, мы увидели его деятельность, вот, были обеспокоены тем, что его задерживают, то, что не дают провести честные выборы, которые, мы считаем, тоже провели нечестно. Вот, мы протестуем, мы хотим, чтобы выборы были честными, мы не согласны с тем, что происходит сейчас в стране. Вот, ми хочемо перемін. А як ви думаєте, що буде далі? Ось ви бачите, що відбувається в останні дні. Є які прогнози у вас? Я думаю, ни у кого сейчас нет прогнозов. Мы верим в то, что все получится. Мы стараемся поддерживать всех, стараемся поддерживать всех, боевой дух всех людей вокруг нас, чтобы все не сдавались, чтобы не забывали то, что произошло 9, 10, 11 числа, не забывали, что много людей пострадало, применялось насилие жестокое, и все это пытаются скрыть, все это пытаются перевести, пытаются договориться с людьми, начинают заигрывать и пытаются увести фокус от этого, но нельзя забывать, что много людей очень пострадало от этого, и мы не согласны с этим. Можно я скажу? Я хочу обратиться ко всем, кто сейчас вас слышит и нас слышит, и что боятся все, у каждого внутри затаился страх, но народ, каждый человек должен понять, что если мы не отстоим сейчас свои элементарные права, элементарные свободы, мы уже не говорим о чем-то большем, то дальше будет еще хуже. Так, колеги. Ось тут нехто взяв слово. Я обращаюсь, давайте по-человечески друг к другу относиться. З'явився мікрофон. Сегодня это даст нам возможность, но коммуникировать хотя бы друг с другом в рамках. Я так розумію, тут зараз буде вольний Юрий мікрофон. Хаджимуратович, вы человек... І зараз люди звертаються до міністра Осетин. У осетинов внутренних всегда справ. есть такое правило. Если заходит в дом с миром, то этот человек уважаемый гость. Поэтому мы сегодня гости. И пока мы стоим здесь, давайте сделаем исключение из правил. Давайте Підписуйтеся сегодня на наші сделаем сторонки это у Телеграмі і інших соцсетках. Сергею Тихановскому. Ему сегодня, кстати, знаете, сколько исполнилось? 42. А песню «День рождения» помните? Давайте споем ее. Есть такой, найдите эту песню. Ось зараз люди планують співати Прилетел. ніяку Так, пісню. Ева, давай. Школа. Цікавий, звісно, вибір. На прохожих. Ну, я веселый такой, а я играю на гармошке, Ось така тут атмосфера. на виду. День рождения, только раз в году. Друзья, вот этот день рождения собрал нас. 42 года тому назад родился этот парень из Гомельщины. Он разбудил всю Беларусь. Почему? Потому что он начал говорить правду. Что такое политик? Это политик, который говорит правду. И вот сегодня этот парень за правду находится за вот теми стенами. Так, А есть эта песня? Американская «Разрушен», пресса да? здесь есть? не бачила, пробачте. На белорусском мове. Ні, не бачила. А муры что означает? Я просто... Стены? А почему муры? Муры. Напевно, зараз будуть співати «Розбури-мури». Включайте эту песню. Так, ось уже включають музику. Разрушили нашу страну, согласны? А сохранили ее. Страну для... Спасибо, ребята. Да, кстати, с вами был царь-мед Юрий Речков. Если будете заходить в Facebook, можете посмотреть. Спасибо. Все, друзья, спасибо. Кто еще хочет высказаться? О! Спасибо. Включай, группа. Кто хочет еще высказаться? Пожалуйста, возьмите микрофон.
Ну вот я веду стрим. Пакуль што не зразумела, што будзе далей. Все адбываецца неяк хаатычна. З'явіўся вольны мікрафон. Вось плануюць зараз спяваць песню «Разбуры муры». Надо подружить еще этот телефон с аппаратурой, с колоночкой. Людзі ўсё падыходзяць і падыходзяць. Вось тут ужо шмат. І вось ізноў людзі скандуюць. Віншуем з днём нараджэння. Пакуль што з СІЗА ніхто не выходзіў, каб паразмаўляць з людзьмі. Усё ціха, спакойна. Вось. Здесь пока решается технический вопрос, Сергей всегда давал слово желающим. І мы пакуль што паразмаўляем з кім-небудзь. Пожалуйста, желающим. Прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё. Распавядзіце, чаму вы сёння прыйшлі сюды? Я лично пришла поздравить замечательного человека с днем рождения и пожелать ему, чтобы его быстрее освободили. Да, ему выдержать это все, здоровья и всего хорошего. Мы его ждем каждую минуту. Пусть будет у нас жизнь светлая, и мы этому хотим, желаем и ждем. Дякую, велике. Дякую. Люди збираюцца і збираюцца. Вось зноў аўтамабіль міліцыі праехаў міма. Нагадаем, сёння Сергею Ціханаўскаму споўнілася 42 гады. І, як мяркуюць актывісты, ён зараз знаходзіцца вось тут, у СІЗА, на вуліцы Валадарскага. Вось чамусьці планавалі спяваць «Разбуры муры», але нейкія ёсць тэхнічныя праблемы, і нехта ўзяў мікрафон. Паслухаем, што там кажуць людзям. Только вы, не имеете лидера, каждый, будучи для себя лидер, сможете идти дальше и побеждать против нашей власти. Поэтому, ребят, спасибо всем белорусам, кто смелые, всем тяжело. Светлана, возвращайся к нам, потому что ты наш президент, мы тебя избрали. Вось успамінаюць Светлану Ціханаўскую. Нагадаем, зараз яна знаходзіцца ў Літве. Если есть желающие, свободный микрофон. Песня Сергей.
Дед говорил мне, Ось гэта когда песня. светало вдали, мы с ним у дверей стояли, и телеги мимо ползли. Видишь ли эти стены, за ними мы все живем. И если мы их не разрушим, то сглаживать здесь гнием. Давай разрушим эту тюрьму, здесь эти стен стоять не должно. Так пусть они рухнут, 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 обещавшие давно. И если ты нагалишь плечом, и если мы нагалим вдвоем, то стены рухнут, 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 и свободно мы вздохнем. Напэўна, усе вы ведаеце гэтую песню, але нагадаю, што гэта такі гімн штаба Ціханаўскай Святланы, і гэта песня гучала на ўсіх яе акцыях пратэсту, акцыях у яе падтрымку на працягу выбарчай кампаніі. Эту тюрьму, здесь эти стен стоять не должно. Так пусть они рухнут, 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 обещавшие давно. И если ты нагалишь плечом, и если мы нагалим вдвоем, то стены рухнут, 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 и свободно мы вздохнем. Где-то давно не слышно, злой ветер его унес, но мы с ним стоим все так же, под тот же грохот колес. Нехта прынёс калонку, тут вельмі шумна. Калі Сергей тут, то ён дакладна нас чуе. Ту песню, которую спел он, прежде чем умереть. Нам старики объясняют, что стенам вечно стоять, что нам ничего не поделать, и надо теперь молчать. Эта история длится тяжелых 26 лет, и чтобы поставить мне точку, есть только один ответ. Все остальное, лучший вокалист Белоруссии, страны СНГ, Александр Сис. Конечно, дальше. Если мы нагалишь плечом, и если мы нагалим вдвоем, то стены рухнут, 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 и свободно мы вздохнем. Давай разрушим эту тюрьму, здесь этих стен стоять не должно. Так пусть они рухнут, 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 обещавшие. Цікаво, што сабраліся людзі вельмі розныя. Ёсць і пенсіянеры, і дзеці, і маладыя людзі. І вось зараз я бачу, што ўжо з усіх бакоў стаяць. Не ведаю колькі, але можна сказаць, што каля 200 чалавек тут дакладна ёсць. Можа, нават больш. Мы нашли флешки жесткие. А вось чамусьці ўключылі слово Александра Лукашэнкі. Вось адпускаюць шары. Сапраўды вельмі прыгожа зараз тут. Насамрэч, атмасфера свята. Днем рождения! Днем рождения! Днем рождения!
Включили песню Ляписа Трубецкого. Брат и сестра, золотые искры, близких костра. Спробуємо з кимось ще порозмовляти можемо. Люди співають «Воїни світу». Нават не верыцца, што гэта ўсё зараз адбываецца, нагадаем, каля СІЗА на вуліцы Валадарскага. Але ніякай рэакцыі з боку праваахоўнікаў пакуль што няма. Я ўжо бачыла каля 10 аўтамабіляў міліцыі, але яны праязджаюць міма. Ніякіх затрыманняў, правакацыі не было. Вось тут прынеслі вялікі сцяг, белы-чырвона-белы. Вельмі шумна. Самі чуєте, що тут відбувається зараз. Наш президент! Наш президент! Зараз небось порозмовляємо. Пакуль тут співають. Нехта яшчэ ўзяў мікрафон, а мы запытаемся, чаму людзі сюды прыйшлі. Прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё. Распавядзіце, чаму вы сёння тут? Тому що тут знаходиться Сергій, який абудзіў нас усіх. Увогуле маім кандыдатам быў Бабарыка, але калі б не Сергей, разам мы ўжо разумеем, што нічога не адбылося бы зусім. Людзі бы не выходзілі так, як выходзяць зараз. І калі аб'ядналіся штабы, канешне, мы выйшлі падтрымаць Светлану. Мы верым, што яна зробіць так, як яна абяцала, будзе сабраны новая ўлада, яна потым сыдзе, і мы зможам кожны выбраць свайго кандыдата. А Сергей, канешне, павінен быць на свабодзе, таму што ўсе бачылі, як яго затрымлівалі, як гэта было. Гэта поўныя правакацыі. А ён умеў працаваць з простымі людзьмі, таму ўсе зараз за яго выйшлі. Мы верым, што яго выпусцяць, і гэтыя сцены рух. То бок вы настроены пазітыўна. Ну, калі мне месяц назад сказалі, што вось гэтак будзе адбывацца, калі нават ніхто не хацеў насіць гэтыя белыя браслеты, а зараз вось мы ўсе здесь, бел-чырвона-белыя сягі, то я б не паверыла. Таму зараз бастуюць рабочыя, магчыма, нешта адбудзецца добрае. Дзякую, поспехаў. I know
Привітання, глядачі ефір Євроради. Розкажіть, чому ви сьогодні прийшли сюди? Я жадаю підтримати тих героїв, які не побоялися і сплотили увесь наш народ за свободу, за наше право голосу. А ви давно ведаєте Сергія Тихановського, сачили за його діяльністю? Я не вельмі сачила за його діяльністю, тільки коли вже його жонка виказала своє жадання бути кандидатом у президенти. Звісно, я ведала, що він уже затриманий, і гэта мяне вельмі, звісно, разочаровало у который раз. Як ви ставитеся до того, що відбувається у апошні тижні у Білорусі? Ось гэты гвалт і після акції протесту вельмі масової. Ви самі удзельнічаєте? Вельмі ганаруся сваім народам. Такого ніколі не было. І сапраўды гэта для нас вельмі вялікі крок. Спадзяюся на мірныя вынікі ўсяго гэтага. Таму што, ведаеце, гэтую нядзелю, якая была, это было вельмі маральна, вельмі цяжка. Дякую вялікі. Ось можна показати, колькі сабралося людей. Ось адсюль починається натовп. І я бачу, що люди йдуть ще. Ось великий, бачу, червоно-білий стяг. Свободу! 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 Люди навіть почали збиратися з іншого боку супротилеглого. Нагадаємо, акція почалася о 12 годині. І вона проходить з нагоди дня народження Сергія Тихановського, який, як міркують, зараз знаходиться якраз ось тут, у СІЗО на Володарського. Ось хтось ще взяв мікрофон. Бачу, і знову білоруси принесли воду. Сергей, с днем рождения! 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 Сергей, с днем рождения!
Пожалуйста. Ось люди підходять, віншують Сергія. Ложусь я в мягкую кровать, а мне не спится. Я Пробачьте. вспоминаю вас опять, все ваши лица. В холодных стенах вы пытаетесь согреться, озноб по телу вновь сбивает ритм сердца. На твердых нарах вы лежите и молчите, но знайте, что победа в дверь стучится. Мы знаем, что вам больно и обидно. За тех, кто вас туда забросил, даже стыдно. Зажмете сильно кулаки от жуткой боли. Закрыв глаза, уносят мысли вас на волю. Грядут навстречу нам все перемены. И стены рухнут, и откроются все двери. Вельми емоційна промова жінки. Спасибо за стихи. Сапраўды да слёз. Вось. Вельмі емоційна. Люди підтримують жінку. Есть уникальная возможность сейчас Сергею написать поздравления. Кто хочет с тобой ребята вам сейчас дают открыточки, вы их подпишете. Игорь. Игорь. Вот люди сейчас будут стоять с поднятыми руками, отдавая открытки тем людям, которые стоят с поднятыми руками. Ось тут нейкія адкрыткі. Тут працуюць прадстаўнікі штабу Святланы Ціхановскай. Вось тут прыйшлі жанчыны з плакатам «Освободите моего сына Воскресенского». Паспрабуем паразмаўляць. Прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё. Вось у вас напісана, што ваш сын зараз знаходзіцца? Вот ее сын. А дзе ён зараз знаходзіцца? Он в СИЗО КГБ. Они же сломали дверь. Яго затрымалі. Ну, он в штабе Бабарика. Бабарика. По сбору подписей. І даўно ён знаходзіцца там? 9. С 10-го, что ли? Сегодня адвоката не допустили, адвоката. А чаму сёння сюды прыйшлі? Чаму вы сёння сюды прыйшлі? Ну, заявить о себе, поддержать многих. Ну, вообще, поучаствовать в этом безобразии, вернее, в протесте поучаствовать. Спадзяюся, што Он уже не соображает, он реальности не воспринимает. Он как этот вы зараз пра прэзідэнт. шизофреник. Сейчас получили открытки. Дзякуй. Спадзяюся, што хутка Сына заложники взять, переправили мы его. Давайте нам, мы все их вместе отправим. Я спадзяюся, хутка ён будзе на волі. А? Спадзяюся, хутка ён будзе на волі. Вы так думаете? Мы сами подпишем открытки внизу. Еўрапейскае радыё. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Соответственно, внизу мы ставим адрес свой, чтобы он нашел адресата. Вось тут таксама на плакатах пішуць і пра Караніка, міністра аховы здароўя, і пра міністра унутраных спраў Караева, Юрыя Караева. Падыдзем, паглядзім, што там яшчэ зараз гавораць у мікрафон. Я хочу сказать спасибо всем
зараз люди дякують робочим, які почали бастувати. Ось. Тут їх підтримують. І знову білоруси принесли воду, їжу, щоб роздавати тим, хто зібрався тут. Зараз поспробуємо порозмовляти з жінками, які принесли торт, напевно, може Сергію Тихановському. Привітання. Гэта жывы эфир Еврорадио. А вось что гэта расскажите? А не Сергею Тихановскому? И так само як не атрымоўваецца перадаць? Когда все закончится, тогда передадим. Дякую. Писали мы письмо с моей подписью. Це ще. Прийшли так само люди з квітками, білими і червоними розами, ружами. Думаю, получат те, кто виновен в измене. Думаю, что есть люди нормальные, которые поставят сами. Ось люди підписують відкритки, як, напевно, передати Сергію Тихановському. Тот, кто присягал народу, в смысле не помогать народу. Ось так люди будуть передавати своє віншування. Микрофон еще работает, пожалуйста, подходите. А ви поспробуєте передати Кусіза, так? А что вы повиншевали Сергею Тихановскому? Я поблагодарила его за то, что он есть в принципе, потому что мне страшно подумать, что бы было, если бы мы не узнали правду. Выбор не богат, у нас не богат. Огромная благодарность его родителям и его невероятной храбрости. Я восхищена, я влюблена, можно Либо сказать. уезжать. Дякую, дякую. Я был на втором курсе вуза, когда Лукашенко пришел к власти. Сейчас моя старшая дочь на втором курсе в БГУ. Я говорю, учись хорошо, доча, потому что если это болото... Тут виступають просто люди, які діляться своїми ураженнями наконт ситуації в Україні, наконт виборів. Мои внуки родились здесь. Я не хочу назад в загон. Сергей, спасибо, что поднял нас. С днем рождения. Я вас люблю. Я чуть-чуть переживаю душой. Я не боец. Я не пойду на ОМОН, хотя большой. Я не боец, но я в душе боец. И мои голосовые связки, все митинги были с вами, как минимум. Дорогие друзья, мне 65 лет, и я проснулся. Призываю таких же, просыпайтесь, не бойтесь, вы хотите. Сергей, с днем рождения! Живе Беларусь! За такі дні ми справді проснулися. І у серці народилася надія. І вспоминаються родки Владимира Короткевича. Я не буду весь верш рассказывать. Я расскажу только самые мощные родки. Где мой край? Там, где люди николи не будут рабами, что за полівку носят ярмо в безнадійній турме, где осілки дубы молодыми узрастают хлопцами,
а мужчини, як скали, удариш і зломиться меч. Где мой край? Там, где мудрые продки у хвоях поснули, где жанчины, як радосний сон у стогах на зари, а дівчати, як дощ золотий, а сивые матулі, як жнив'ю з павутинню, і доброе сонце у гори. Там гучать неумиручие песни на полные груди, там спрадвеку гучить моя мова, булатний клинок. Тая вечная мова, якую тады не забудем, коли сонце з землею у опошні заглибиться змрок. Ты мой край, ты червоная груша над земским домом, ты густых листопадовских знижек ночных фосфоричная рать. Ты мой край, что никому, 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 никому не дамо опоганить, забыть, мечом завоевать. Мы клянемся Тебе, борозной своей першей на боли и опошней ролей, на якую упадем у журбе. Мы клянемся Тебе, что николи, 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 так николи не кинем Тебе. Сергей, с днем народження! Живе Беларусь! Вельми прихожий виступ. Ось і знову ніхто хоче виступити. Раз, два. Друзья, я хочу сказать вот что. Наша борьба еще не закончилась, эйфория должна пройти. Смотрите, вот эта майка, она еще с тех моментов, когда Николай Статкевич сидел. И эта майка опять актуальна. Давайте, чтобы эта майка ушла просто в историю. И еще что я хочу сказать. Те цепи гражданского населения, которые были выставлены после гибели и после издевательств, они пропали. Давайте мы их опять восстановим, потому что это очень хороший пример для власти, что мы все вместе, что нас не задушить, что мы всегда солидарны с теми рабочими, работниками, и что мы все вместе. Живи Беларусь! Давай поглядим, что відбувається там. Ось, можна показати, кольки відкритих уже продали. Гэта Ольга Миколайчик. А что вы написали? Ну, поздравляю, мужества тебе, здоровья, до скорой встречи в свободной стране, верим, можем, переможем. Пенсионерка, которая поддержала тебя 16 марта в Гомеле возле ОСК. Я там давала интервью. Я уже теперь тоже отсидела, досрочно освободили. Не сидел ни белорус, но все, что хотела, сказала. А за что вас затримали? Потому что я вышла с плакатом на проспекте возле Стеллы, прямо к ОМОНовцам, с требованием о возбуждении уголовного дела. Моего брата с женой-инвалидом избили и заживо заморозили в Гомеле. В собственном доме, это в Калинковичах. Но они забрали все мои вещи, серьги, плакат, этот баннер. Ну, я везде написала, и в суд, и везде фотографию с этим вот нараспашку, так что я ни о чем не сожалею. Не сидел, ни белорус. И женщины гвалтования. Не даруем, не простим, не даруем. Ось тут узгадують те, що відбулося 9, 10, 11 жовтня. Не даруем, не простим. Не даруем, не простим.
нагадаем, яшчэ каля 80, калі я не памыляюся, чалавек. Невядома, дзе яны і што з імі здарылася. Яны зніклі пасля 9, 10, 11 жніўня. Вось тут выступаюць людзі, якія самі былі затрыманыя, дзеляцца сваімі гісторыямі, то бок гэта ператварылася ў нейкую такую акцыю пратэсту. Людзі дзеляцца сваімі ўражаннямі ад прэзідэнцкай кампаніі. І адначасова, канешне ж, віншуюць з днём нараджэння Сергея Ціхановскага. Цікава, што пакуль што мы не бачылі нікога з супрацоўнікаў СІЗА. Вось учора тут святар спрабаваў размаўляць з супрацоўнікам СІЗА. Гэта ўжо другі дзень, як да СІЗА падыходзяць людзі, збіраюцца на мірнай акцыі пратэсту. Добрый день, это живый эфир Еврорадио. Распавядзіце, чему вы тут? Вот я бачу, у вас написано... Так, я тут, меня зовут Катерина Мусюк, я девушка задержанного Андрея Поздняка. Я ему на самом деле просто передачу привезла, там покушать, переодеться. Я не думала, что здесь такой движ сегодня. Без плаката из дома не выхожу. А чему он затрыманы? Его задержали 11 августа, обвинения не предъявлены. Почему он там, я понять не могу. Говорят за то, что он участвовал 9 числа в митинге. Вот. А вы его бачили, ці? Нет, он с 11 числа по пятницу находился на Крестина, в пятницу его перевели сюда. Дякую. Вось і зноў включили песню «Разбуры муры». Людзей ужо вельмі шмат. Європейське радіо. Ми зараз у живому ефірі. А, да? Есть Инстаграм, да? Покуль що ми у живому ефірі. Може, розкажете нам, чому ви сьогодні прийшли сюди? Ой.
Потому что... А тут слышно будет, да? Хорошо будет слышно? Потому что эта беда, которая сегодня происходит в Беларуси, коснулась абсолютно каждого. И сегодня мало в Беларуси семей, которые не знают близких, родных, знакомых, у которых бы не были проблемы серьезные со здоровьем. И многих, вы знаете, не могут найти, живы они или нет. Я вам больше скажу, что мы же все общаемся, мы живем в коммуникациях, у нас у всех есть социальные сети, благо сейчас есть интернет. И вот, реально мне поступила информация от близких знакомых, что 13 августа в морге привезли 46 человек. И все это молодые парни, и вы знаете, что сейчас не установлено местонахождение там более 80 человек, и велика вероятность, что это именно эти люди. Поэтому нам необходимо сделать все возможное для того, чтобы установить, где находятся пропавшие без вести. К сожалению, не хочется в это верить, но я абсолютно уверен, что многих из них уже нету в живых. И забыть, простить и не получить ответа от власти в сложившейся обстановке просто невозможно. Поэтому я здесь, и мирным путем, хлопками мы просто взываем власть имущих адекватно реагировать на все, что происходит сейчас в стране. Дякую велике. Можна поглядіти, скільки зараз уже людей тут. Люди підтримують кожного, хто виступає. Ось і знову скандують свободу. Подписывайтесь на наш канал у YouTube и на наши соцсетки. Мы есть в Телеграме, в Facebook. Ось це правда, як казала одна з наших сурозмовців, не віриться, що це все відбувається ось тут, каля СІЗА Нововолодарського. Послухаємо, може, що ще там розказують виступовці. Ось тут вже є квітки і плакат з днем народження Сергій. Йому сьогодні сповнилося 42 роки. Мяркуецца, што ён знаходзіцца тут, але афіцыйнай інфармацыі пра гэта няма. Спадзяемся, што ён сапраўды тут і чуе ўсё, што тут адбываецца. Паглядзіце, які вялікі сцяг прынеслі. Галоўнае патрабаванне ўсіх, хто сюды прыйшоў, гэта, канешне, свабода
політв'язнів. Ми тут зустріли людей, у яких так само знайомі зараз знаходяться у СІЗА КДБ, ці на Крестіна, ці ось тут на Володарського, затримані під час акції протесту. Так само шмат затриманих супрацовників штабу Світлани Тихановської, Віктора Бабарики. В отношении Сергея Тихановского, его команды, блогеров, Послушаем, вот на глазах у всей страны было сфальсифицировано уголовное дело. Я вам говорю, Ось тут Миколай Козлов прийшов. уголовного розыска, я видел все эти записи, и я это вижу. Они невиновны. Единственная причина, почему они находятся вот здесь, это власть их боялась, она боится. И она понимает, что если бы были на свободе, то им было бы еще страшнее, чем сейчас. Им и сейчас-то страшно. Они и сейчас понимают, что они одни, они остались практически одни. Вот мы с Сергеем Тихановским, вся страна с Сергеем Тихановским. А с Лукашенко никого, только прикорытники и трусы. Он не хочет поверить, что у него нет будущего в этой стране. Он будет проклят. У него руки по локоть в крови. Мы это видели вот все последнее время, как по его команде, с его благословения. Людей били там, где заставали, вне зависимости, за кого они голосовали. Ведь никого, когда били, не спрашивали, за кого вы голосовали. Кто-то ответил? Наверное, попало и тем, кто голосовал за Лукашенко. Я уверен в этом. Он одинаково относится с пренебрежением, презрением и отвращением к белорусскому народу, вне зависимости от того, нравится он кому-то или нет. И сейчас у него не осталось людей практически, кому он не нравится. Я сегодня увидел о том, что он награждал сотрудников внутренних дел. Зараз виступає Миколай Козлов, довірена особа Світлани Тихановської. Нет ничего хуже, чем принимать награду у диктатора, кровавого диктатора. Поэтому, если там есть хотя бы несколько человек, которые понимают, что такое там офицерская честь, или честь военнослужащего, или честь сотрудника внутренних дел, они не должны принимать эти награды. Я хочу еще обратиться к сотрудникам этого заведения и сказать им, конечно, нам не видно, что творится за стенами этого замка, но мы об этом обязательно узнаем. И каждый, кто решил, что он может безнаказанно издеваться над людьми, над Сергеем, над Петрухиным, над Кабановым, над Статкевичем, над Северинцем и целым рядом людей, которые здесь сидят невиновные, безвинно задержанные, безвинно арестованные, они предстанут перед судом, перед трибуналом. Трибунал. Трибунал! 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 Трибунал!
А я, в свою очередь, как опер по особо важным делам в прошлом, позабочусь о том, чтобы никто не спрятался. Ну и, наконец, я хочу поздравить Сергея. Мы помним, поэтому мы здесь, мы благодарны ему. Он совершил, в общем, историческую миссию вот этим каналом, тем, что он показал людям, что он дал возможность высказаться людям. Во многом его заслуга то, что мы видим сейчас на улицах города Минска. И благодаря ему в том числе мы обязательно победим. С днем рождения, Сергей! Я надеюсь, что нас смотрит много людей. Я хочу позвать их, друзья, приходите в том числе и к проходным заводам. Поддержите рабочих, они нуждаются в нашей поддержке. Вот все, кто присоединился к забастовке, пожалуйста, сейчас я обращаюсь к тем, кто, может быть, сидит у компьютера или листает свой телефон где-то. Приезжайте, помогите, поддержите их. Они в этом нуждаются. Мы все делаем одно дело. Нам надо быть последовательными, нам надо быть решительными, и мы победим. Живе Беларусь! Завершив свій виступ Ніколай Козлов, довірена особа Світлани Тихановської. До речі, він так само був затриманий 9 жнивня. Привітання, це живий ефір Єврорадіо. Я бачу, ось у вас некий... Это мы... Не по этому поводу. Ні? Добре. Ось можна показати, і знову білоруси приносять воду, допомагають один одному. Ось такі акції протесту у Білорусі. Усе вельми мирно, спокійно. Люди виказують своє міркування. І, звісно, віншують з днем народження Сергія Тихановського. Поки що не зрозуміло, як це все буде завершатися. Людей шмат, і люди все приходять і приходять сюди. Ось можна засняти, є автомобіль міліції, і він спинився. Ці ні? Ось я бачу вже у котрий раз. Вони проїжджають мимо, назирають за всім, що тут відбувається, але нічого не роблять. Не бачила ні одного супрацовника міліції увогуле тут. Можна порозмовляти з Миколаєм Козловим, я думаю. Миколай, можна на хвилинку з вами порозмовляти? Это Еврорадио. Расскажите, чему вы сегодня тут пришли? Ну, потому что Сергей Тихановский знаковое лицо для Беларуси, для этого протеста, для всех нас. Поэтому я посчитал невозможным мне не заехать, не поздравить, не сказать несколько слов в поддержку. Мне кажется, это важно для него, это важно для Светланы Тихановской. Это тот человек, кому мы выбрали президентом. Ну вот, собственно говоря. А як ви рішите, що буде далі? Ось, на вашу думку. Я думаю, что мы победим.
В этом у меня нет сомнений, но для того, чтобы это было как можно быстрее, тогда нам надо не сидеть, не успокаиваться, не передыхать, а постоянно быть вовлеченными в процесс. И сейчас очень важно поддержать рабочих, поддержать Купаловский театр, поддержать журналистов БТ, которые проявили принципиальность и все же написали эти заявления. Я там, не знаю, чуть больше 10 лет назад сам сталкивался с этой ситуацией и представляю, насколько это всегда непростое решение. И когда человек все-таки выбирает сторону правды и понимает, что вот должна быть правда, человек должен быть, тем более журналист принципиально, это дорогого стоит. И когда мы будем все действовать солидарно, совместно и одновременно, я думаю, что мы победим. Ждем силовиков. Мы уже видим, что часть просто уже не выносит того, что их заставляет делать. Я знаю, что они многие в рабском практически положении, ведь это действительно так. Они бесправны, но гораздо больше, чем, скажем, рабочий какого-то завода. Да? И вот эта атмосфера, это бесправие, это то, что его вынуждает делать то, что он делает, вот прикрывая это каким-то приказом, прикрывая какой-то ответственностью уголовной. Я хочу, если, может быть, кто-то меня слышит, обратиться. Все это ерунда. Все это ерунда. Отказывайтесь, бросайте щиты, уходите. У вас есть для этого все права. Вы не должны выполнять преступные приказы. Даже в Конституции у нас есть свобода собраний. В Конституции предусмотрено свободные выборы. И когда человек насильственно удерживает власть, он в свою очередь совершает преступление. Сейчас, на сегодняшний день, преступление совершает Лукашенко. И вы защищаете преступника. Вот. И это надо понять. И это дает вам все основания для того, чтобы не выполнять эти приказы. Ну вот, пожалуй, все. А вы зараз едете на МТЗ? Я хочу съездить туда, посмотреть, может быть, тоже помочь. Дякую велике. Своим настроением. Всего доброго. До побачення. Ось ми зараз порозмовляли з довіреною особою Світланою Тихановською і Миколаєм Козловим. Которые стоят возле ИВС, ожидают, ищут своих родных, ожидают их там. Не бойтесь хлопков, не бойтесь. Нам нужно хлопать, топать, нам нужно что-то делать, чтобы они, как сказал Виктор Шендерович, они боятся только числительных. Чем нас больше, тем ниже они прижимают хвост к земле. Поэтому мы не должны останавливаться в нашем движении. Мы должны довести это до конца. Некоторые букмекерские конторы уже начали принимать ставку, когда, до какого числа, то есть там ставка до 1 сентября, сложит ли он полномочия. Я бы даже сказал, что, наверное, до 1 сентября, у него там где-то там день рождения в конце августа, там непонятно какого числа. Я думаю, что он поменяется с Сергеем местами. С днем рождения, Сергей! Живи Беларусь! Спасибо. Сергей, если ты сейчас нас слышишь, а ты нас слышишь... Ось я бачу, що люди покриху розходяться. Ось уже менш людей тут. Ось акція протягується, але вже менш людей тут. Тому будемо з вами розвітуватися. Нагадаю, ми були на акції каля СІЗА Нововолодарського. Тут зібралися люди, щоб повіншувати Сергія Тихановського з днем народження. Йому сьогодні сповнилося 42 роки, і по міркуванню активістів він зараз знаходиться тут. Ось. З вами працювала кореспондент Єврорадіо Матузова Юлія. Підписуйся на наш канал у YouTube і на наші соцсетки.